Благодарю. На самом деле, как бы, ну, несколько моментов, потому что уже было сказано. И вообще, как мы относимся, я думаю, что и пан Алексей меня поддерживает, и, в общем-то, большинство общественности, ну не той, которая живет рядом, а в целом, которая занимается инфраотными проблемами, чтобы вы понимали: вы давно уже не лесоводы, вы лесоруб. Вот и все. На этом, в общем-то, ну как бы отношения все заканчиваются. Все ваши рассуждения о том как у нас восстанавливается лес, не восстанавливается, как это все идет, это просто фикция. Вот. Чем, чем, это все, чем это все аргументируется? На самом деле все очень просто. Есть, ну, есть несколько этапов. То есть, первая, первая часть это леса, которые имеют какое-либо охранное значение. Вот. Эксплуатация в этих лесах практически не прекращается. Единственное, что прекращает эту эксплуатацию, это как раз вот те лимиты, на которые вы жалуетесь. Потому что вам их просто не дают. Я вижу регулярно списки подаваемых министерства лимитов по рукам заповедным территориям. И я вам скажу, что если их все разрешат, то вы будете эксплуатировать все заповедные территории с той же интенсивностью, как эксплуатируете другие леса. Без ограничений. Это блокируется только на уровне ну, природоохранного законодательства, которое вам тоже так же не нравится. Теперь следующий, следующий вариант. Ну, тут Люди, которые опытные, знающие, занимающие высокие посты. Вы знаете много, ну, скажем так, таких вот страшных слов и терминов, но вы не учитываете, как это происходит на местах. Так вот, э -э, ну, проводя анализ того, ну, как, допустим, директорами сходов или там лесничие воспринимают вот то, о чем вы говорите, вы это все понимаете. То есть вы можете быть довольны этой ситуацией, недовольны, но вы это понимаете. Так вот они, допустим, когда у них спрашиваешь, а сколько вы денег заработали на, ну, кроме как на рубках, то есть на другом использовании веса, они начинают рассказывать, что у них охота в этом году не велась. Да, это как бы один из фактов, но он единственный. Вот. Когда их спрашиваешь, как вы там сохраняете разнообразие там, относительно ну, красно краснокнижных видов, относительно там... Ну, как... 47-й, по-моему, я уже не помню, какая статья лесного... 46. А, 46-й статья лесного кодекса, они отвечают, у нас э, все нормально, у нас в парке, а, у нас э, в лесходе есть кабаны-косули. То есть эти, э, помимо вот э, верхушки айсберга, да, вот лесагентство, которое, к сожалению, ну, хотелось бы верить, то, что оно немножко обновится, придут молодые специалисты э, из того же Харьковского института, из того же Кропатского, э, потому что вот, э, ну, лично по моему мнению, то есть больше коррупционной схемы, чем образовалась в нашем лесагентстве, и не только за последние годы, лесагентство всегда действовало так. Просто сейчас эксплуатация выросла. Без этого не удастся, опять же, по заготовке древесины, у оборот древесины, который безумно большой. То есть, потому что все, даже, даже санитарные руки, безумно. Все? Вот, скажите мне, вот когда так абстрактно безумно. Чині ну, во скажіть, скажіть скільки і коли є аргументи? От ну, три роки тому СБУ в Білгородністровському затримало нелегальні деревини, конкретно партія на 500 мільйонів. Про що говорилося всіма? Ось, наприклад, один такий приклад. По-перше, я хотіла попросити, коли хтось виступаючи вниками про факт, тому що ми будемо дані. По-друге, я би хотіла попросити, щоб ми.